Представьте, обычная семья, обычное утро, правда все по стандарту начинается со скандала. Поехали! Дорогой, привет! Привет! А как дела? А хорошо, как тебе? Правда? А я тут взяла твою машинку покататься. А, давай ключи. А? Как раз сейчас. Ты книжку дочитал. Ой, надо ехать на работу на машине. Нет. Что? Нет есть, там прямоугольная. Инжектор? Да. А, ну есть, нет, да? Нет, там вода. Как ты до вода могла попасть? Глупышка. Кстати, а где наша машина? Я что-то с балкона не вижу. Вон там в озере. Что значит? Курица крашеная. Иди сюда. Ты вообще. На прошлой неделе микроволновку сломала. Положила туда, что вещи посушить. Вместе с котом. в аптеку, купила ну, презервативы самые качественные Доченька, в школа уже борода поедет качественные, качественные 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 один, такой был. один, говоришь. один два, три. Инкубатор. Ладно, сынуль, чего тебе? Дай денег. Зачем? Э, ну у нас в пустой в аптеку цветы купить. Цветы купить? Он к маме обращайся. Нет? Внуков мне раньше времени. Ладно, сынок. И сколько тебе цветов надо? Ну, пока ни одного, но я думаю, понадобится. Учитывая твою внешность и учитывая, что ни одного, держи деньги. Купись антидепрессанты. А, чего, сынок? Помнишь, ты обещал со мной поговорить? А, да. Сынок, вот смотри, кто твой папка? Бизнесмен. Правильно. А ты кем хочешь работать? Сантехником. Доводчиком. Чистящиком бассейнов. Сэр, кажись, он нашу кассету нашел. А пойду перепрячу, -то. Ладно, сынок, оденься. Нормально все. Ты мне выступление будет. Да, у меня выпускной. Так, и что с ты с чем выступить то хочешь? Чистушку. Чистушку? Да. Ну давай. Ну, давай. Опа, опа, зеленая крапива. Девки 20 лет, сисек нет. Тихо. Лет. Тихо. Сынок, понимаешь, я тебе объясню. Такое на выпускном пить нельзя. Что у тебя Правда есть? Правда Соболезную. Нет, ну а в принципе, давай что-нибудь. Стишок. Что стишок, давай. Стишок, давай. Стишок. Шел я лесом камышом, вижу бабу на ешом. Баба, хау иду, do do? покажи свою... Сынуль! Сынуль! Да, да. Иди-ка ты лучше из дома, ладно? Из дома, да? Ау! Да! О, тетя, дегенератор. Хорошо. Кого там нелегкая принесла? Ты что, ты мой брат. Сестра. Да, сестра, точно. Все, давай, ну, на удачу. Мил, я нашла коси... Это что вообще такое? А это моя сестра. Сестра. да? Я смотрю, похоже, прям вообще одну. Слушай, ты на ней не издевайся, она умственно отстала. Владимир. Ее в детстве папа кидал воздух, а тут наши россияне гол забили. Он ура! И ребенок упал. Так что ты поаккуратнее, ладно? Привет. Здравствуйте. Вот. Ну ей пора. Да. Она уходит. Мила, я спросить хотела, а кто у тебя в телефоне записан как любимая? Нет, я сама позвоню. Телефончик. А, а любимая. А? Любимая сестра. Все хорошо, ей вот пора. Вот еще номер есть. Страшная стерва. Мой номер, я смотрю. Это что она, убей ее. Это что она. Красивое платьишко такое. что ты у нас э, как бы она не моя сестра я с ней сплю а тебе изменяю и у нас сейчас скандалы, не баф, скандала не бабки. скандала не хватает на твой мобильник иди к сюда видишь дверь иди я туда ну что милый дорогая ну говоришь со мной да? да Да, все нормально ну это так получилось я тут уже три дня сижу дай хоть покушать в шкафу мой, э, э, Это кто? Брат, угадаю, брат да. Брат, э, у меня тоже могут быть родственники Петра э, из Италии. Петру из Италии. Э, э, его мама из дома выгнала, его держит на шкафу. Я покушать принесу бедненький, покушать принесу. Слышь, Петру, слышь, мужик только не бей, вот эти деньги инфинит их, держи. Класс. Покушать принесли. Да, конечно. Слушай, да. давай так, я тебе не изменял. Ты мне не изменяла, хорошо? Вот. Иди сюда. Я, я же говорю, все будет нормально, все будет хорошо. мальчик пересмотрел около 100-500 раз в приключениях. это в поисках Немо, старый мультик Диснеевский. Дурак, что ли? Да, да, вот именно. Я, я тоже о том же. Ребят, и вот представьте, этот мальчик пришел правильно, посмотреть на огромный аквариум нашей столицы. А там плавают рыбки, то бишь мы и мальчик, то бишь Господи.